Сегодня работа немного затянулась. Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Кто это там шумит? А ну, живо открывай дверь! Ага! Где ты, черт возьми?